вот посылка. Китаец оценил ее в 5 долларов. Это, так как я понял, чехлы на iPhone 5. Стоит что один, но их должно быть здесь три. В реале они стоили по 33 цента каждый. И в общем три чехла вышло на 1 доллар. Ну, давайте будем вскрывать. А, забыл показать. Вот так она вот была порвана, ну кроме вот этого, вот так была она дорвана. Ну, запалил свою информацию, но так уж и будет. Ну, откроем посылку. Такое чувство, что ее кто-то хотел открыть, но так у него и не получилось вот это. Сколько там есть? Три чехла есть сейчас посмотрим их качество. Посмотрим, какие они. Вот так он их склал. Я, так, так я и заказывал. Черный, такой серый, прозрачный и желтый. Нужно будет примерить. Ну, что я могу сказать? Ну, самый дешевый чехол. Углы здесь режут. Самый дешевый чехол. Ничего не могу сказать. Ну, какой -то, ну, то, что он ультратонкий, да, ну за такие деньги, я думаю, нормальный чехол, чтобы сохранить свой телефон. Я думаю, это вполне нормальный чехол. Ну, увидим. Буду я подтверждать все-таки заказ. Все правильно. Чехлы пришли. Ну, и хочу извиниться за то, что я написал в группе, что видео выйдет завтра, завтра я оно не выходило. Ну, думаю, сейчас, так как сейчас в Китае начался Новый год, по ссылке я так понял, приходить вообще не будут. Так что сейчас будет перерыв по видео, я буду снимать. Я сам не знаю, что я буду снимать. Я буду, наверное, снимать обзор на S4. Буду снимать на... даже не знаю на что может быть, сниму на вот этот китайский S5, который я покупал очень давно. Ну, в чехле он тоже из Китая. Ну, вот такая вот была сегодня посылочка. Еще раз, стоили, каждый чехол стоил 33 доллара. Три штуки, 33 доллара. Ну, ссылку на товар я оставлю в описании. Ну, а там уже посмотрите и на продавца, и на всех. Вот так. Я так скажу, своих денег эти чехлы стоят. Ну а куда я их дену? Я даже не знаю. Продам. Ну так всем пока. С вами был По Китай. Увидимся.